Экстренный сбой. Это третья часть. Так, вот мы проверили, теперь переворачиваем. Значит, тут это. Так, берем. Угу. Дециметр все нужно. Плюс, но только тут. Нет. Нет, не плюс. Это вообще неправильно. Тут у нас 1 метр 25 сантиметров. Дальше. Угу. Я тут наворотила. Ну, тут вообще минус. Поэтому, ладно, хотя вот так. Тут плюс, плюс. Ну, тут плюс, да. А это? А тут что? Ничего не сделано. Так, делаю. А тут плюс. Опять наворотила. Вообще ставлю 4. Вот. Всем пока.